Областной институт маньяки. Весь народ выгнали из здания. Была произведена пожарная тревога. Пожарно-террористическая тревога была произведена. Сейчас народ толпами заходит назад. Кто-то не торопится заходить. Это все вот эти этажи вот этого здания. Жаль, что с Редисом не выгоняли. Все 35 этажей. Вот люди толпой начинают заходить назад. Ой, в столовке, наверное, очередь жуткая. Что, локализовали пожар? Да. А он был? Ложная ведь. Так. Сразу пописать захотелось.